Так, доброго раночку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. З вами я Галина. Сьогодні у нас 11 березня. Так, подивимося такі питання з вами. Росіяни остановили наступ в Донецькій області, а ВСУ начали відвоювати території. Чи це правда? Подивимось, Чи росіяни остановили, видохли, чи що вони там? Да, отсрочка йде. Так. А наші начали отсрочка. Длительная бедственная ситуация. потребность помощи пьянство все вседозволенность разорванный контракт борьба за выживание можно сказать что да да замедленно бедственная ситуация. Потребность помощи и положительный результат. Говорят, что да. Так, тут у нас что? ВСУ готовят третий удар по Крымскому мосту. Че взорвут? Наконец-то его. Крымский мост. Че взорвут ВСУ? Отрицательный ответ первая карта. По справедливости, удачный случай, новые перспективы. Еще. с ненадежно. Этот удар. Решение такое и есть. И важное изменение, и удар. И горе, и завершение цикла. Трудная им кушать под контролем. Перемены, перемены и удар и успех. Ну, побачим, Можно уже зируть. Так, ВСУ уничтожили большую группу оккупантов. Которые по газопроводу пытались зайти в суджу. Разбили их там. Россиян наших В Суджу. Бля. Еще разбили. Да, удар. Удар. Удар їм і неудача, і дорого заплатили. І обнулення. Це правда. Так, Зеленський вибачився перед Трампом, надіславши листа за інцидент в овальному кабінеті. Це правда, що Зеленський вибачився перед Трампом. Это такая было, правда? Но, говорят, да. карты говорят да и тут идут страхи за потерю страхи за потерю за не какие-то неправильные действия потому что долгие проблемы и негатив Ну, на три карти. Вибачався Зеленський перед Трампом. Да, чи ні? Да, да говорят. Може, так. Трамп э, США припиняє підтримку F-16? Ну, давят, давят. Вот это просто позорище. Вот это Росія против маленької України войной. А США ще додають. Отака країна здорове насильно. Позорище. Чи правда, що Трамп припиняє підтримку Ф-16? Да, как наложенное наказание критичный момент неприятная неожиданность вот перекрывая помощь лицемерие как змей за спиной так сша давят давят на веставку Зеленского. Требують відставки Зеленського. Буде таке. От зараз. настояще. Ну так, да, договорились уже. Да. да. На розрив. Так, да. це правда. А що він іде? Він і... Правда. проти сили він студент. Ось я показую. Уже рішили. Скрытая враждебность уже решили. Договор. В США отаке ось ще говорят. Сейчас напишу, где говорят. На лавочках там. Да, на лавочках я почула. В США и Москва узгодили Порошенка на президента Украины. Це правда? И це правда что узгоды порошенко и разногласий много хитрость разногласий договор перевернут нет мало ли что они там узгодили большие препятствия отрицательный ответ нет порошенко не узгодили все карты не обрыв А Тимошенко? Нет. Та ні. Не-не-не. Все карты не-не-не. Не-не-не-не. Это ребячливо говорят, Не серйозно. Ну, а все ж таки буде Порошенко? Що вони там узводили? Чи заміни Порошенко з Зеленського? Буде президентом України. Порошенко. длительная бедственная ситуация. Карта болезни. Отъезд, что-то. Гнев. Да не это фантазии. Нет. Горе, мучение, что-то отъезд ему. Борьба за выживание. Ну, как это? Сейчас на три карточки. Туда и сюда. Туди-сюди щось. Чи буде Порошенко, Петро Порошенко президентом Украины після Зеленського? Да, чи ні? Как это? Перспективы есть. Не, не должен. Нет. Нет, нет. Так, саудовской аравии Что там решают? Что там вы решать по территориям Че... Чи... Че шо? Че будет потеря территории Украины? Че придется вид даты Что там вы решать? Какое решение по территории? для Украины удар удар первая карта удару так ну тут идут хорошие новости и выгодная сделка для Украины карта страхи неуверенность потому что вокруг полно жуликов подхалимов переход в другое состояние Порабощение карта. Мстительные. Болезненно. Неприятная неожиданность. Ну, конечно карта удара. Это уже понятно, что какой-то удар. Карта порабощения. По умеренности. еще удар. По умеренности. Потом без ниши хорошие новости. Как выгодная эта сделка и по умеренности разрыв этого, вот этих завышенных требований. Это по умеренности дальше, удачный случай по справедливости будет и удача карта. А сейчас пока вот все показывают, есть потеря, порабощение и удар. Вот так показывают карты, я не знаю. Ну такой договор. Обманутые наши надежды и коса подкосит. Чи правильно я поняла, потеряет сейчас Украина? Чи залишится якісь территории России? Украинские. На данный момент. Що решать? Три карты Залышатся России территории Украины какие-то Большой бои. Скандал. Неприятная неожиданность. Ой, ну не должно так быть. Не должно. Бои. Нет. Обрыв, колесница, обрыв. Хорошее предзнаменование. Ну не должно так быть. Болезненно. Не получается на три. Пусто, пусто, пустые. Бои идут, обрыв болезненный, пусто. Не должно так быть, терпение сверхмеры просто. Терпение, предложение такое будет. Терпение в людей с, это, сверхмеры. Просто уже нема Ни якого терпения, это точно. Тут и все предложение и несоблюдение данного слова. Разрыв. Лиса, как ворует. Можно сказать, что что наверное, на данный момент какая потеря и порабощение. А ну еще по-другому спитаю. че залишится Украина силосною в ближайшее время? че залишится Украина Силой. Силосною. В ближайшее время. Неудача идет. Древо рода перевернуто. Не уверены. Ну а что мы сделаем? Я Показываю тебе студенты. По умеренности. пизниша показывают. пизниша, да. А сейчас пока плохие приметы. Разногласий много. По этому поводу решают, решают. Сделка. Сделка. Перевернут дом. На данный момент что-то показывает, что не. Из ниши, да. Ну, вот это так. Так, это, просили подивиться. А, ну хорошо, давайте еще, что там решать в этой Саудовской Аравии по прекращению огня. Горячие фазы войны. Чи вы решать вони в Украине? На ближайшее время. Чи вы решать зараз по прекращению огня? Горячие фазы войны в Украине. Так. Новые перспективы. Карта перемоги. Ну, а, потому что не, а, неправильные действия не потому что, а неправильные из-за неправильных действий, как сказать правильно, новая перспектива и карта перемоги я испытала, вы решать по закинчению, да, горячей фазы войны. Да, показывает, але действия неправильные. Конфликт ругаются, мечами махают. Важное решение, важный выбор. Вседозволенность. Нелогичный. Нелогично. Новые перспективы. Ссора, ссора махают мечами. Ну, все. Важный выбор, важное решение. Опять решение. Новые перспективы але договор что-то перевернут король решает длительная бедственная ситуация что облегчение страданий какие-то там женки помогают горе мучения билиберда короче ну решение якость примут три карты ось о. решение проблемы будет и карта перемоги и новые перспективы Но это так с трудом Чи закінчиться горячая фаза війни? До травня месяца 2025 року. Трудное сражение. Тирания страшенна. Неприятная ситуация. Порабощение. Потеря. Вот, опять показывает. Болезненная. Порабощение, потеря, тоска по ситуации, по человеку, по ситуации, болезненная. Несоблюдение данного слова. Конфликты. Конфликты. Бои. Обнуление. Чего? Ох, и конец. Обнуление и конец. И перемена. И перемена. Болезненно очень. Положительное развитие, как показывают. Будем собирать хороший урожай. До травня. Перемены. Хорошее предзнаменование. Хорошо, а хорошее. Болезненно. Порабощение и потеря идет. Должно закончиться. Горячая фаза войны. Но какой и, як и, ценой? Дуже тяжело. Чи закинчить Трамп? Это безобразие. Горячую фазу войны. Ну, перемога. После длительного сражения перемога идет. Горе мучения. Да. Разрыв. Конец. Да. Разрыв. Обрыв. Все, конец. Смерть. Чуть без ниши. Ну, не смерть, это обрыв. Конец. Все. Обнулення. Таке рішення будет принято. Должно закінчиться. Так, пытаюсь там Одесса. Одесса гатять. Ой, а та там и под дружковку я говорила. Два дня подряд гатять. Одесса. Коли прекратятся питають? Я не можу сказати коли. терміни карти не показують, ну може в ближайшее время. Прекратятся Удари по Одесі. покажіть, будь пожалуйста. Разочарування карти, Дорого платят. Хаос. Разрушение ще Одеса. Ну, перемога йде, от этого хаоса. Перемога йде, иде. Тут дорого оплачено, дорого платят. И перемога, и восхождение. Ну, как должны прекратиться уже. Карта хорошая дали. Але еще разрушение может быть. Я гляну дружковку. Еще чекает дружковка Донецкая область. По прилетам, по ударам. Дружковка. По ударам, по прилетам. Ближайший. Там обмана много в дружковке. Хитрости и обмана в самой дружковке. И это оправданное подозрение. Разлад идет. Разлад. Ну так ударив я тут пока не бачу. Пока ударив не бачу. Але там сами дружки все. Хватает. и Краматорск, Донецкая область. Краматорск. По прилетам, по ударам ближайшие. Ближайшие дни. Разочарование. Бедственная ситуация. Краматорск. Тоже что идет помощь тут. Так, Краматорск. Длительная бедственная ситуация и потеря. Скрытая враждебность. Ты самый что и в Душковце. Лицемерие и скрытая враждебность. Краматорск. Краматорск удар из Пустошини. Еще может быть на те дни. Славянск. На ближайшие дни. По прилетам, по ударам. еще Чекаю. Славянск тоже может быть прилет. Горе мучения и... Прилет может быть неудачи. Славянск может быть. А ну я еще дружковку гляну. Дружковка, Донецкая область. На ближайшие дни по прилетам, по ударам. еще чекаю. А, Дружковка тоже удар. Ну тут хорошая помощь идет решение проблемы хорошие новости как и помощь хорошая алео все карта удара еще может быть как перемены хорошие идут перекрывает а все карта шудара что еще может быть так что там за Запорижье за ближайшие дни по прилетам по ударам еще чекает Трудное сражение. Коса. Запорижье обережно. Подкосит что-то. Коса. Трудное сражение. Прилет, удар, может быть. Да, аж три карты. Запорижье, обережно. Херсон. Что там Херсон? В ближайшее время. Еще чекая Херсон. Ой. Непримиримость, освобождение, положительное развитие, прогресс. Доверие. Вроде тоже как к лучшему делу венчается успехом. Ага, а еще удары. Еще удар. Удары, обстрелы. Еще. Херсон. Новая каховка левый берег Херсонщины, левый берег Херсонщины. Новая каховка. Что там, яка там ситуация на ближайшие дни? Потребность помощи, невежество много. Так, тяжело, тяжело. Болезненно тяжело. Что тут снова Усталость, истощение, удары, длительная бедственная ситуация. Пока обережно. Завершение. Дело к завершению. Тирания. Тирания, несоблюдение данного слова. Там обережноще. Там большие бои. Новая каховка, бои. Фух. Днепро. Место Днепро. Еще чекаю в ближайшие дни. Место Днепро. Так, Дніпро якийсь критичний момент може бути. Карта страху і критичний момент. Теж обережно. Суми, подивимось. Суми. А, просили ще Черкаси. Так, суми. Що там на ближайші дні? Що чекає суми? Суми спустошення. Чрезмерный энтузиазм, бой, э, эти прилеты, удары, спустошення суммы. Обережно. И черкасы. Черкасы на ближайшие дни. Еще чекає черкасы. Так, укрытие. Черкасы. Черкасы, тирания и... І... Даже жертва, может быть. Ну, перемены к лучшему, конечно. А еще тирания. Неприятная неожиданность. Еще еще даже жертва. Может быть. Так что обережно, черкасы. Так, наверное, все. Пока на сегодня. Подивимся. завтра. Потом остальные. Все, пока. Дякую вам за увагу, дякую за перегляди, за коментарі. Кому там не подобається, проходьте мимо. Я все одно блокую. Не треба мені писати, нічого писати не треба. Сравнювати там з ким-то, Дивіться тих, які подобаються. От так тарологи, Куча. Вибрали собі, дивіться. А що заходить сравнювати і писати гадості. Так що не заходьте, проходьте мимо і... Я все равно блокую вас. Все. Остальным гарного дня, мирного неба, гарного настрою. Нічого, нічого. Закінчиться все равно. Все равно все закінчиться. До цього йде. Все, пока до побачення.